Дима, ребята, внимание! Еще сильнее! Потруси, еще сильнее! Помогите, но почему-то хорошо. Ее улыбка, четвертый день я без сна. Не понял сразу, как в тумане яркий свет, что ты играла, кажется мне я ослеп. Раз, два, прыжок! Маркус, сразу смотришь на яму. Смотришь. Но почему теперь ты не отвечаешь на звонки и почту? Кто мне даст ответ? Себе обещаю, не влюблюсь я больше. Не смотри в ее глаза, она может погубить, тебя может погубить. Не смотри. Подойдем. Ручки пошли. Все, волосы отлично. А еще сильнее. Тяни, будь моя, вот так. Так, они точно 3. Ребят, дальше. Поднимись и опусти руку. И взгляд.
Хорошо. Смотрим. Я бы, знаешь, сделал это. Делать синхрон. может погубить тебя. Она может погубить тебя, может погубить тебя. Ее глаза. Не смотри, ее глаза. А ты только не смотри в ее глаза. Может погубить тебя. Вот так. Правее лицо. Чуть-чуть на нас давай. А ты только не смотри в ее глаза. Она может погубить тебя, может погубить.